Как всегда, это автошкола Сегодня мы в такой новой комбинации с нашим э, другом и коллегой Павло, который занимается продажами автомобилей, и в том числе одновременно с нами обзорит машины и снимается в разных наших, в общем, проектах. Вот. Мы сегодня хотим вдвоем, как два водителя со стажем, и при этом еще Павло является инструктором да, по вождению, мы хотим пообщаться по большей части... В минулому табу. Так. Ну, это, это навсегда, Настя, ты уже от этого никуда не уйдешь, как и от правил дорожного движения. И мы сегодня хотим пообщаться по большей части с новичками, те, кто недавно получил права или, возможно, получил права давно, но при этом никак не может решиться сесть за руль. Да, такое, в принципе, бывает у людей, это нормально, не надо этого там чураться, бояться. Это как бы нормальное явление, когда у человека есть определенные страхи от отсутствия опыта а возможно даже иногда знаний, либо и знаний, и опыта одновременно. Вот, я пока, э, да, все, у нас начался и на Ютубе, слава богу, да, ты там контролишь, у -у -у. да, все хорошо. Так, мы, э, да, да, по звуку, Должно быть хорошо. Да. Так, вторая у тебя. А, у тебя, вот у меня. Да. да. Итак, поэтому те, кто уже давно ездит за рулем, конечно, вы тоже можете остаться на этом стриме. Может быть, и вам будет что-то полезное, либо просто ностальгические воспоминания проснутся, можете писать об этом в комментариях. Мы поговорим конкретней на тему первые шаги вождения, первые вообще минуты вождения с инструктором, Спасибо. да? Да, когда ну, на YouTube, значит, мы сегодня не рассчитываем что-то с интернетом, как обычно. Хотя нет, у меня нормально, все, не, не отвлекаемся. Вот. И второе это первые минуты вождения, когда уже в машине никого нет, все, вы остались один на один с рулем и с педалями. Вот. И инструктор или там ваш друг, брат, кум, сват вышли из машины, и вам надо куда-то ехать. И буквально вот первые минуты вашей жизни. Їзди на автомобіль, так по-перше, Данило Данила звернувся вже до водіїв, які вже за кермом. Я завжди звертаюся теж до таких водіїв, щоб ви людей, які, якщо ви помічаєте, що вони тільки ну якісь недосвідчені, щоб ми їм допомагали, а не навпаки цкували їх, щоб у них розвивалися якісь. Навички? Ні, навпаки. А, комплекс, комплекс, да, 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 так, ага, да. щоб ага. не було, то допомагайте людям, Допомагайте. Да, да, ну по крайней но мере, мере не, не мешайте, то есть, да. ну, помочь, как бы дело такое не каждый умеет, не каждый готов, но хотя бы не мешайте, не портите людям опыт, да, и не ввергайте в их еще больше стресса. Хотя с другой стороны, подобные люди, вот если немножко разогнать тему э, хамов, да, на дорогах, да, которые вот к новичкам плохо вот относятся, что они из какой-то стороны как, да, как учителя, э, да, кто-то пройдет этот тест от учителя в кавычках хорошо, кто-то не очень, да, кто-то может и в аварию попасть, конечно, я понимаю, но при этом кто справился с управлением, І смог, так сказати, побігти да, то есть вийти з ситуації красиво, то це опыт. Поэтому тому как бы ускоряют отримання опыта ну, на дорозі. Я би підійшов ширше до цього питання з, з, з приводу ну, виходячи з свого досвіду. Тому що навіть люди, які приходять навчатися як автоінструктор в минулому, вони приходять з конкретними комплексами. Наприклад, вони вважають, що водити це якийсь талант, або е, це е, хтось там народився в генах у нього там. Е, це не талант, це не генетика, це просто навичка. Це як плавати, я не знаю, там, ходити. Угу. Просто ходити нас навчають з малку а їздити. Ну, ти знаєш, Павел, я прошу прощення, ну мені здається, що все-таки можуть бути виключення, де люди реально рождаються. предрасположены кто или иной кто да да кто, кто или иной отец да, гонщика но у него через гены какие-то все-таки информации доносятся до детей бывает но это не надо за это цепляться как бы может быть в каком-то из ты что-то тан, тан, танцуешь так так то да, есть научился одному, одному и тому же скиллу научались. С твоим другом э, разный термин. Так. Бо у кого-то э, руки вот такие, у кого-то ноги вот такие, и, выходя даже из физиологии, люди. Ну, по-разному научаются, так само и с водителем. Нет, yeah. да, но мы же сейчас говорим не, не про скорость, мы говорим про какие-то генетические. Вот, например, если немножко про танцы, вот, афроамериканцы, например, да. более предрасположены к движениям, к пластике, к ритмике. То есть вот есть такое, там, я долго могу объяснять, как это, почему это так произошло, но главное, что есть определенные предрасположенности. Но на это не надо делать ставки. Почему Просто, я вот, кажу говорю что про швидкість yeah. навчання научении, або не Потому а, что Водіння це навичка. Навичка, так, це вона так. формується з вміння. А вміння воно починається зі знань. І тому, якщо ми пройшли всі етапи, а не нас посадили. Їдь! Я не знаю, як їхати. Як це ти не знаєш? Ти mm ж. -hmm. Тогда какие там, не, не такие... И все, mm -hmm. любимый комплексом. Нет, не, эту проблему мы тоже можем, конечно же, обсудить, потому что если инструктор работает непрофессионально, такие автошколы бывают... А вот да? она инструктор. Либо это, да, человек, который Батя. Считает, что он, да, mm -hmm. да, который, ну, как бы думает, что он может все, да, для своего сына и готов сделать все, но просто не обладает какими-то даже не как знаниями а, вождения или там правила движения а психоаналитический, ну, психологический. Ну, так, ну, -то. Мы, Это мы, эмоциональный интеллект у него мы, на не очень высокому. уровне. Мы, у него он... нет метод, методичного какого-то Uh, yeah. ну, навичок, yeah. Тірпення, наприклад, yeah. щоб дати yeah. людей. Yeah. Так, тому ми наголошуємо, що навчатися треба у навчальних закладах. Ви ж е, там, я не знаю, якщо вам треба якийсь фах, там, ви до інституту йдете, правильно, а не до баті. А коли їздите, ми такі, та дід навчить. мене. Ні, він він навчить так, що е, люди потім, ну я ще раз повторюю, зі свого минулого, люди приходять з отакими комплексами. А мені не дано, а я не зможу. А як ви думаєте, через скільки годин я навчуся? Та ми не знаємо. Треба не таку мету ставити, через скільки годин, а мета є навчитися. А щоб навчитися, треба вчитися. Логіка просто Береш і робиш, заходиш в ріку, так сказати. Навчайся, впробуй, не виходить ще раз, те, Яка мета? Їздити, то пробуй ще раз. 100 раз, 200 раз. Е, Міняй інструктора, міняє, там, я не знаю, машину. Mm -hmm. Але якщо є мета їздити, то ну, на, на сьогоднішній день е, куча технологій, е, такі е, школи, ну, їх мало, як авантари, що онлайн, офлайн, що хочеш тобі дадуть, тільки навчайся. Е, і потім розвивай навичку. До речі, з приводу навичок. Вона, е, як і будь-інша навичка водити, вона трошки притупляється. Тому якщо ви колись навчались, потім закинули це, цю справу, і ви вміли, наприклад, і там пройшло 3-4 роки, ви потім сідаєте, і у вас буде немножко провал такий, це нормально. Не треба думати, що ви все, у вас моз там ссокся. Ні, просто це як я ще раз повторюю, плавати. От згадайте, якщо хтось вміє плавати, що якщо ви там десь колись давно цього не робили, то дуже важко потім входити в це. Ну як не важко, але є якийсь бар'єр. Так, uh -huh. Через там, 15 минут вы уже плывете, как uh -huh. кит. Да, и при этом, кстати, вот расскажу как раз, плавно перейду к опыту, да, к своему, к началу. Вот как только я садился за руль, это очень такой важный переломный момент. Не с инструктором, да, вот я именно хочу за свою историю быструю такую рассказать. Когда я первый раз остался в машине без никого, еще так получилось, что я с братом поехал там на рынок купить новый аккумулятор, он был за рулем, я еще как бы сам за новой машиной, которая была, появилась у меня, не ехал, да, но предварительно, конечно же, накачивал себя опытом с инструктором особо. Вот я знал, ну, что машина там уже ко мне там плывет, да, и я э, прям вот ходил там стабильно, постоянно в автошколу Антарис и набивал опыт, там, перекрестки, круговые, там, сяки, чтобы, когда я сел в машину и остался сам, а я понимал, что этот момент настанет. Я как бы на ну, это логично, да? Ты в какой-то да. момент, и этого момента боятся миллионы людей. Я вот прям вот э, рук за сто, как говорится, да, гривны за сто. Что вот этот момент, когда все вышли, и вам надо куда-то поехать, пускай это на короткую дистанцию, там, но это будет через улицы, через дороги, там, проспекты, перекрестки и так далее. Так вот, я когда первый раз оказался в этой ситуации, ситуации, страшно было очень, потому что, ну, вы не избавитесь, это только человеку, у которого, не знаю, сердца нету э, в груди, он не испытывает каких-то эмоций. А, каких в эстах, а таких, да, извините, сердца, слава богу, у нас у всех, надеюсь, ну, может, кроме рептилоидов, на квадрокоптерах. Так вот, я оказался сам на сам, да, с машиной, а у меня включился какой-то страх, включились какие-то комплексы, какие-то там еще негативные мысли, но я четко Вспомнил, как бы, и осознавал, что у меня есть знания, и я точно помню, умение. как пересекать перекрестки, да, умения, как взаимодействовать с этим аппаратом, в котором я сейчас сижу. В данном случае это была коробка автомат. Оно, конечно, в разы легче, чем механика это отдельная тема для дискуссии. Но это все понятно. Я наездил на автомате, специально вот знал, что у меня будет коробка автомат. И я э, нажал, завел машину, да, все, брат вышел с машины, ушел. Я завел машину и поехал на знаниях, опираясь на опыт практику, знания, а не на страх или там уверенность в себе. Потому что страх был, а уверенность в себе придет только там через 2-3-5 поездок, там, ну кого через 100, дело такое, да, у всех по-разному. Но именно вот этот фундамент и знаний, теории и практики был для меня вот тем вектором, за который я схватился и свободно себе в наслаждение поехал. Еще и музычку включил, хотя я боялся, что поначалу я и музыку буду бояться включать, и ездить буду только по ночам, и только сам, и никто никогда у меня в машине там еще год-два не будет ездить. То я вот этот первый день поехал сам на перший день поїхав на роботу з цього ринку, а на знання, а на на третій день у мене в машині родственники, друзі, вже всіх страшно діла, же планы, І ми стали по городу, там в пробках, там десь в час піки їздити. Вот вот, как така, история. історія. Я з приводу свого досвіду не можу згадати, як я перший раз сів за кермо, такий вже я э, древній водій. Але я хочу з приводу страхів сказати, що э, боятися якби це нормально. Але е, трошки треба це контролювати, тому що у мене є, наприклад, такі історії, там коли знайомі е, знайомі є, є родина, і наприклад, е, дружина знайомого приїжджала е, отакі такі очі. Перший раз, наприклад, так. І вона каже, я ну вийшла і каже, я не пам'ятаю, як її їхала. Це е, якби не дуже добре, тому що це безпек небезпечно, е, і, і вона вміє у неї нормальні навички, але вона настільки все накрутила, як то кажуть, я с я ще можу накрутити, так більш ніж воно uh -huh, є такі uh -huh. віртуальні страхи. Так а от там є статистика, а от там ще щось. А на що я взагалі виїхала. Тому боятися треба, але треба робити. Бо сміливий, це не той, хто не боїться, а той, той хто робить. Несмотря на страх, да дійствувати да, двіжиться в пільія да. роз, розбиває будь-який страх, тому угу. дійте, їдьте. Це так, ми звичайно ж не невілюємо те, що автомобіль це джерело підвищеної небезпеки, але ну треба їхати. Якщо ви вирішили стати водієм, то треба угу. їхати. Іншого просто шляху немає. Требуется mm -hmm. сидать как Даня mm -hmm. говорит, вмакать музычку. Mm -hmm. Не, ну может, ну может кому-то. изначально да. Так, да вот я понимаю, yeah. я э, у всех мало того, что у всех разные страхи, да это надо как бы понимать, а вторых все-таки вот уровень уверенности он тоже разный и поэтому возможно прям не все все сразу могут позволить действительно прям взять и поехать на этих знаниях средь белого дня. Возможно, кому-то я это как бы тоже с уважением отношусь. Нужно действительно поначалу там по ночам поездить немножко, немножко утром в одиночку, если да, когда не особо большой трафик, так, ну, а, в одиночку спрятаться. без музыки, да, это нормально. Просто вот вам надо, но все равно даже при таких условиях вы будете опираться на знания и опыт. Быстренько по так. комментариям мы для тех, кто очень там интересуется, вещаем с Украины, так. вещаем в данном случае из Запорожья. Автошкола «Антарес» имеет сеть филиалов практически по всей стране поэтому рекомендую обращайтесь вот на все остальные вопросы связанные с этим я отвечать не сильно хочу они мне не интересны а нам пожалуйста по теме по теме вождения там первые шаги там обучение практическое теоретическое а все остальное не в тему беседы итак да что мы еще по этой теме можем дальше развить по вот работе с инструктором например да, а насколько Як инструктор вот в переодає тисячі страхів. По-перше, я це називав взаємною mm -hmm. любов, бо ви маєте, як це типу, може дивно звучати, може ні, ви маєте повністю йому довіритися. Бо якщо ви не водили, ви не вмієте цього, ви маєте повністю цій людині розповісти. Якщо навіть у вас є страхи, ви маєте розповісти, бо є такі люди, які е, були пасажирами і потрапляли в ДТП, і у них через це є страхи. Ну, у нас ця тема вже обговорювалась uh -huh. колись uh -huh. і, ну. Приприодарівати з, з інструктором, слухати його, максимально виконувати те, що каже, тому що людина має досвід, так вона знає е, в яку в яку мить, куди нажати і куди крутити кермо. Uh -huh. е, іноді е, люди, які не водії, так? які перший раз прийшли, вони не, навіть не розуміють, чому треба зробити саме так. І це нормально, ви тільки починаєте. Угу. А, ну, в принципі, все, що я знаю. Ну, да. ну, я к цьому добавлю, що якщо от, дійсно у когось то з людей, причому, навіть представьте, можливо, не кожен це осознає з наших зрителей, но є сотні тисяч, может быть, миллионеров людей, ну, давайте сотні тисяч, становимося на такої границі. у которых могут быть уже права, да, вот на планете Земля возьмем, там не конкретную страну, и при этом даже возможность есть взять машину тому у друга, у родственника, может быть, даже по наследству пришла. Может, даже своя я. да? может быть, даже своя там купил, да, все, стоит уже в гараже, ждет, но человек не может решиться на вот этот первый шаг. Вот кто там ему что не говорит, инструктор там все уже прям ему разрисовал, говорит, давай по плечу уже похлопал уже, и в дальний путь уже отправили, перекрестили, и... не знаю, иконки в машину повесили, и поцеловали, обняли, но человек не садится и все. И в этом плане я могу от себя порекомендовать, Значит, надо поднимать дух, значит, надо с этим духом. То есть, у вас знания могут быть, но вы никак не можете на них опереться. Либо же их недостаточно возможно, потому что у меня были такие там моменты в жизни, когда я понимал, ну, еще до того, как появилась машина, был случай, когда меня кто-то где-то попросил, у меня уже были права, и мы были что-то на пляже, там славу-то была, и девочка не могла выехать из ситуации, чтобы не повредить, типа, рядом стоящие машины, как бы красиво выехать, да, ее немножко поджали. Я такой. Давай, я типа, я сажусь, а там еще одна ну, механика, моя любимая. И я, короче, посидел минуту там, завелся, опять обратно, машину выключил, говорю, нет, нет, я, я не смогу. То есть, это и я понял, что не но, хватает определенного добрый, вот, так, Да, да так, я, обратно я, на это же. Да, ответственность, конечно. Но я к чему? Потому что бывает, что страх э, усилился э, у человека из-за того, что знания реально. Вы, вам кажется, что да, вы прошли курсы, там что-то поездили, там 20 вождений. Но если вы никак не можете на эти знания опереться, и то есть еще вероятность, что вам надо возвращаться а, к инструктору и да. наездить еще там 10, 20, 30, насколько у вас будет возможности, да, пускай даже раз в неделю, и сесть за машину. Либо же то, с чего я начал, этот спич крайний прокачать свой дух, то есть там заняться спортом, э, пойти на какие-то курсы там, где вас там прокачают вам силу, может какие-то боевые искусства, да? Может сходить на какие-то шоу, связанные с дрифтом. А, да, да, на коньчиках да, шоу да. Ну, да бы, хорошая мысль, кстати. Там да. такие вайб может твориться. Да, бывает фильм, просмотр фильма, там какой нибудь форсаж из разряда, да, может. да. Да, это работает, это триггер называется в психологии, это может вам помочь стартануть и да, все, я поехал как бы и сесть. Но оперевшись в итоге все равно на знания, да, на практически, Мини. теоретически поехать э, хотя бы там на какое-то небольшое расстояние. Вот. И, в принципе, понемножку, по чуть-чуть в это все влазить. А потом у вас страхи будут все равно появляться новые. Даже не думайте, что вы навсегда победите страх вождения. Может настать зима, вы еще зимой не ездили, новые страхи. Дождь. Там, дождь, да. Слякоть. что бы Больше, с великим да. трафиком. Да. Инший, там, я не знаю. Континент, інша температура mm -hmm. бо в жару їздити, ну як би теж другое стан, да. да. Ну да, да. коли у всіх це велика температура, у всіх да. водителі, і всі дуже напряжені там і за якоїсь ситуації там або пробка Ну взагалі right? ви Например? маєте бути готові це ну водити це такий трошки стрес. Просто люди, які вже там мають досвід, то у них це як знаєте це. Мазоль, и, и, и когда на пятки уже не вот, чувствовал, вот, да, отмерло да. все. И у них вот этот. Э, критичная точка пройдена и все, и но и стресс Да, но все равно всегда есть новый опыт. Da, да, я exactly. например, tam, w, w jezdil, вот, mm -hmm. tam, например, в соседние города уже ездил, а вот на более длинные дистанции, там, пол Украины проехать, да, например, я сейчас там, к сожалению, пока еще не добрался. Ну, no, как бы там, в планах понятно, но сейчас на часе, я говорю. да. Да, поэтому вот и у меня не то, что страх, но понимание, что так, это новый опыт, я буду испытывать новый стресс, новые какие-то ситуации, к которым там надо подготовиться. Можно посмотреть видеоролики. Кстати, в YouTube, Але ты же не это из своих планов, Да, так, так, ты знаешь, це... что это будет. Да, да, Просто ты, ты уже Готовишься. Так, да, но... но страхи будут появляться все новые и новые. Например, там может быть кто-то даст вам другую машину, на которую вам надо будет ехать. Тоже вы не знаете другие габариты, вы раз немножко можете стремануться, да, но при этом раз, сели знания, опыта, ага, механика там или автоматическая коробка. Все, переключились. Поехали. Или там, когда больше, больше ответственность, еще больше людей село в машину, еще больше груза положили в багажник там, еще больше ямы на дорогах там, ну типа очень большой. Страх эта штука, она генерируется на протяжении всей нашей жизни, и это нормально. Многие люди, кстати, ну надеюсь, сейчас уже поменьше, чем там лет еще там 20-30 назад, бояться испытывать страх, как бы это странно не прозвучало. Они думают, что это плохо, что это общество осуждает, что да, это да. вот я сам себя осуждаю. Это не про героев из фильмов, которых я там смотрел, да, на, на фильмах и книгах читал. И, конечно же, тоже, ну, как минимум, перестаньте тоже заниматься ерундой. Возьмите, посмотрите вот это на выворот или как-то этот мультик сейчас вторая часть еще вышла, Александр, не помнишь, как называется на выворот? Да, ну, в общем мультик про эмоции, да, он для детей, конечно, но ну, и взрослые тоже. Не чурать, смотреть. Чего, душа на выворот или как-то там где про эмоции у девочки. Я вторую часть еще не посмотрел, и вот там вот четко показано, насколько важны каждой эмоции. И поэтому, если вы боитесь первого вождения, там, самостоятельного или с инструктором, в первую очередь поймите, что это естественно, это вы живой человек, у вас есть душа, есть сердце, и вы должны действовать, реагировать на отстах и действовать. Если резюмировать так трошечки, то когда вы седаете в авто первое сами, То згадайте слово інструктора. Я просто згадав, що дуже багато учнів, які колись в мене навчали. Ми, коли зустрічаємося, десь вони кажуть, о, я вас згадувала, або uh -huh. я вас згадував, ми от їздили. І це має бути основою е, того, що ви збираєтесь робити. Тобто на основі цих вмінь. Uh -huh. Згадуйте інструкторів, згадуйте е, викладачів з теорії. И на основе этих знаний и умений вы будете развивать эту навичку водіння. Это навичка да, да. И еще раз все-таки добавлю, просто что вот есть момент все-таки предрасположенности. Не надо прям это вычеркивать. Это очень крайне редкое явление, и на него опираться не надо. То есть, то, что вы там сын шумахера из разряда, еще не значит, что вы уже знаете, как управлять машиной и знаете правила дорожного движения. Извините, они же не передаются. Через гены да, может передаться, что вы быстро схватите это все, да, скажем да. так, что у вас прям вот пойдет. Например, я вот маленький такой момент еще расскажу. У нас есть еще немножко времени, у нас такие коротенькие теперь стримы, что, в принципе, прекрасно. Uh, у меня была привычка, я когда-то придумал игру себе сам. Uh, я из колечек uh, таких вот для, uh, для ключей сделал такую игрушку погремушку, да, что я подбиваю, и она прикольно так отпрыгивает. на ловкость, на реакцию, на скорость, и я очень много времени провел за этой игрой, друзей я там подключал, ну подростковый возраст он такой классный. И uh, я вот прям со всей уверенностью uh, заявляю, что прокачивание ловкости и реакции благодаря этой игре помогло мне улучшить качество моего вождения практически вот прям с первых же дней, потому что э, в машине помимо того, о чем мы говорим там ПДД, там умение управлять машиной там, да и тому подобное, все-таки подключаются еще разные способности. Сила, например, да, насколько сильный человек там руль может контролировать держать, насколько он ловкий, какая у него реакция. Возьмем тех же водителей э, всяких шумахеров, о которых я тут постоянно да, говорю да. и ралли там э, Формула-1, да, их постоянно прокачивают, прокачивают шею, например. Ну, там им надо, понятно, это намного важнее, хотя в обычных машинах тоже э, можно сказать, что важно. Прокачивают ловкость, прокачивают реакцию. Они там как боксеры, а то, может, и, и шире даже в каком-то моменте тренируются, чтобы еще быстрее там в нужный момент среагировать на аварию, например, там в такие скорости, там же жесть просто. А, поэтому я вам также могу рекомендовать, вот под конец стрима, такую мысль еще о том, что развивайтесь всесторонне, С развивайте физически разные качества, они тоже, поверьте, пригодятся вам в автомобиле. Потому что скорость срабатывания реакции в нужный момент там рулем, ну это, извините, оно тоже не берется, с неба не падает, скажем так. То есть, поэтому, если сравнить нескольких людей, у кого-то скорость реакции может быть куда быстрее, чем у других. Вот. Ну, в целом все. Да. Что? А, вопрос. Да. да. Можете сказать нашему подписнику SM в ТикТоке, что я им уже повела в комментариях. Да. Ага. Потому так, да. да, ну тебя, наверное, услышали, но мы повторим. Ну, да. Был. ну может, б. вот никак, не знаю, а может, это какой-то наш... Вам ведь повели в особисти, да? Нет, нет, в в комментариях а, читайте, так, комментарии, что мы за отключимся. Да, да. Ну и в целом мы подходим к концу по стриму. Следите за нашими стримами в дальнейшем. Мы теперь будем выходить почаще в разных комбинациях. Вот э, Задавайте вопросы, пишите в комментариях ваши вопросы. Мы будем на них посвящать им отдельные стримы, если вам что-то нужно. Ну и, конечно же, подписывайтесь на наши каналы: Инстаграм, ТикТок, Ютуб. Само собой, следите за нашими публикациями. Спасибо, что были с нами. Да, вот да, мы... с да. До новых встреч. До новых да. встреч. Да. Все. Всем пока. Дякую. Дякую. Дя